Привет, друзья! Скоро Новый год. Люди закупаются подарками, деликатесами, шампанским. Поздравляют близких, родных, просто знакомых. Желают им здоровья, счастья, добра, благополучия в новом году. Дай Бог, чтоб так все и было в следующем году. А я вспомнил свой детский морозный вечер и свою поездку к бабушке. Я ехал в санях, и сани тянул отец, а я его погонял, как коня, говорил: «Ну, ну!» Сидел в санях, которые отец тянул. Так я ехал к маме моего отца, к бабушке Матрёне. А надо мной сияла огромная луна. Во всяком случае, в моих детских представлениях она была именно такой. В руках я держал огромную сумку с гостинцами. Теперь я вырос. Поменялись представления о жизни, о луне, о гостинцах. Осталась в памяти только теплая картинка о том морозном вечере, о том маленьком путешествии к маме моего отца. Это было путешествие в мою взрослую жизнь. Ты, луна, монетка яркая, посвети мне свысока. Я уставший и озябший путь держу издалека. Я спешу к жене любимой, к малым детям дорогим. Мы везем с кобылкой сивой по гостинцу всем родным. Будет вечер, будут песни, скоро чудо, Рождество. Загадаю честь по чести, пусть случится волшебство. Всем здоровья неизменно, смеха радостных детей. Жить в достатке, несомненно, счастья и погожих дней. Словно снег искрится светом христианская душа, жизни следуя заветам Бога нашего Христа. Всех с наступающим Новым годом и с наступающим Рождеством. Да хранит вас Господь. Пока, друзья, до встречи в новом году. Счастья всем и здоровья. Пока.